Здравствуйте, я Наталья Егорова, и вы смотрите программу «Здоровая тема». Сегодня у нас в гостях лор-врач Алексей Николаевич Фатичев, и мы будем говорить про храп. Здравствуйте, Алексей Николаевич. Здравствуйте, Наталья Сергеевна. Итак, Алексей Николаевич, храп порой, наверное, людям кажется, что это просто какая-то безобидная, возможно, вещь, которая может, максимум, приносить какие-то неудобства окружающим. Так ли это? На самом деле, конечно, храп, кроме своего внешнего проявления, имеет гораздо более глубокие корни. Все мы сталкиваемся с этим явлением или у домочадцев, или когда где-то путешествуем или в поезде, или в самолете. Всегда могут встретиться такие люди, которые храпят. Вообще храп, он на медицинском языке называется ронхопатия, такое красивое слово, обозначает такое не очень красивое явление. И если разбираться, то по большому счету храп – это одно из проявлений так называемого синдрома обструктивного апноэ сна. Есть в начальных проявлениях, есть уже гораздо более выраженное. А синдром этот, он образуется вследствие того, что где-то в верхних дыхательных путях есть затруднение дыхания, затруднение проходимости верхних дыхательных путей. Начиная с носа и заканчивая глоткой. Мы уже касались проблем детского храпа. Здесь то же самое. Есть обструкция, то есть нарушение проходимости воздуха из-за наличия гипертрофированных аденоидов. А у взрослых это бывает по другим причинам. В первую очередь это, конечно, затрудненное носовое дыхание из-за деформированной носовой перегородки, из-за полипозного процесса. Если смотреть уже дальше глубже, состояние глотки, то имеет значение размеры небных миндалин, или гланд, как в народе их называют. И еще спускаясь ниже, в гортаноглотку, там тоже могут быть явления, которые способствуют ухудшению проходимости воздуха. Из-за того, что где-то на каком-то уровне верхних дыхательных путей есть обструкция, собственно говоря, и происходит храп. То есть храп – это некий симптом того, что человеку не хватает воздуха, по сути дела. Плохо проходит. И, соответственно, не хватает, конечно. Да, человек, который храпит, у него выражено нарушено качество сна. Мало того, что он другим мешает отдыхать, он еще и сам не отдыхает, он сам не высыпается, его организм не получает того отдыха, того заряда бодрости на момент просыпания, который должен быть. Поэтому это, в общем-то, проблема не только окружающих и не только самого человека. Кстати говоря, сам человек, он может себя и не слышать, что он храпит, только по возмущению окружающих, так скажем. А на самом деле он страдает еще сильнее, чем они, потому что он весь день чувствует себя разбитым, не отдохнувшим, сонливым. Если человек в силу своих каких-то производственных обязанностей связан с управлением какими-то механизмами, водитель банально, то это очень опасно, он может уснуть за рулем, буквально, если это какие-то в рейс уходит, или водитель автобуса, например. Это все очень, на самом деле, не безразлично для организма, и в том числе для окружающих тоже. То есть, еще раз подчеркнем, что храп – это не безобидное явление. Если абсолютно. У вас кто-то из родственников храпит, или вы сами знаете, что вы храпите, то обязательно нужно обратиться к лор-врачу. Да, если вы хотите эту проблему решить каким-то образом, то надо обращаться. А если говорить еще про какие-то предрасполагающие факторы, то это, конечно, не только нарушение дыхания в той или иной степени выраженности, это еще и соматическая патология. То есть это сердечно-сосудистые заболевания, это избыточная масса тела. Это тоже причины храпа. Это предрасполагающие факторы. Да, это гиподинамия. То есть человек мало занимается какими-то спортивными упражнениями. Даже банально та же утренняя гимнастика, недалеко она уже ушла в прошлое. Раньше это было буквально все занимались утренней гимнастикой. Снижается тонус мышц,
и в том числе тонус мышц глотки. И поэтому они становятся такие вот дряблые в какой-то степени, и просвет дыхательной трубки, так ее назовем, он сужается. Вот. Ну и, значит, еще хочу акцентировать внимание, что при внешней безобидности этого явления, храпа, он может быть причиной так называемого синдрома внезапной смерти ночью. Бывают такие вещи, когда человек уснул и не проснулся. То есть это вот только потому, что у него есть какая-то патология, которая мешает свободно проходить воздух. В том числе, да, он банально может задохнуться, тем более, если он находится, допустим, в состоянии алкогольного опьянения или были какие-то возлияния. А вообще алкоголь он усиливает, да? Способствует. Способствует усилению этого храпа, усилению вот эти вот снижения тонуса мышц глотки, ну и как следствие нежелательных каких-то исходов. Алексей Николаевич, все-таки, чтобы было понятнее, еще раз давайте остановимся на механизме формирования храпа. То есть я думаю, что не всем понятно, вот вы говорили про мышцы, про ригидность, вот как вот это вот происходит. То есть в норме как это бывает, и почему именно во сне храп формируется? Потому что, когда человек бодрствует, он себя более-менее контролирует. Он находится в движении, в активном, в работе. И мышечная, да? И мышечный тонус, естественно, нормальный. Да. Вот. А когда он спит, он не контролирует себя. То есть он практически без сознания. И организм работает так, как ему легче. Если нос дышит плохо, то человек начинает дышать ртом. Да, это ротовое дыхание. Ну, тут вегетативная нервная система еще подключается. Ну, и организм же, он же ищет легких путей. Если ему трудно дышать носом, но человек, когда бодрствует, он заставляет себя дышать носом. А когда ночью, то организм делает так, как ему легче. А легче дышать ртом. А если в глотке есть еще какие-то анатомические особенности, которые способствуют, ну, вот, например, увеличенные небные миндалины, гланды. Ну, вот давайте представим. Таким вот у нас как бы глоточное кольцо. У нас есть зевное отверстие, вот да, которое ограничено вот, мягким небом, небными дужками, корнем языка. Оно нормальное вот такое. Когда небные миндалины увеличены, они вот тут вот с боков, то есть они в 2-3 раза уменьшают просвет зевного отверстия. Трубочка сужается? Сужается трубочка, совершенно верно. Мало того, что носом трудно дышать, еще и ртом трудно дышать. Кроме того, есть такое мягкое небо, или небная занавеска, как она еще называется. Когда снижен тонус вот этой небной занавески, она провисает. Она выраженно провисает, а если при этом есть еще и гипертрофия вот этого маленького язычка, небного язычка, то бывает, что вот просвет зевного отверстия сужен просто до невозможности. Но когда человек бодрствует, он с этим справляется, он это компенсирует. Когда он спит, происходит как бы декомпенсация. И поэтому вот и звуковое сопровождение сна не всем приятное, да, и вот чревато развитием как раз вот этого синдрома внезапной смерти. То есть, ну, из-за какой-то физической преграды, в общем, формируется, воздух ударяется об эту преграду и формируется. А человек пытается все равно дышать, ну как пытается, дышит все равно, да, даже в бессознательном сонном состоянии он все равно заставляет себя дышать. И при этом еще вот эта вот небная занавеска, которая провисшая из-за сниженного тонуса, она вибрирует. Но уж если еще и вот этот небный язычок, там, конечно, звуковое сопровождение, как у взлетающего авиалайнера. Предлагаю, знаете, еще какую тему обсудить? Храп и избыточный вес. В основном как-то вот всегда подозрение падает на людей с избыточным весом. Это взаимосвязано однозначно. У людей с повышенной массой тела, с избыточной массой тела, вероятность вот этого явления храпа, ронхопатии, она гораздо выше, чем у людей худощавых. Но и у худощавых людей бывают такие же проблемы. То есть человек нормальный, стройный, но тем не менее в глотке есть проблемы, которые... Ну, то есть есть вот структурные проблемы, да, ну вот, допустим, увеличение небных миндалин. Ну, это анатомически. Да, ну, да, это одно. А вот при избыточном весе, допустим, нет увеличения небных миндалин, но у человека есть храп. Вот тут за счет чего это формируется? За счет сниженного тонуса. За счет сниженного тонуса мышц глотки. Ну, и, как правило, у людей с избыточной массой тела, тучных людей, у них
как правило, мягкое небо, вот эта небная занавеска, она у них провисшая в любом случае. Бывает так, что при осмотре даже не видно самого зевного отверстия. Все закрыто. Это надо очень хорошо постараться, чтобы его увидеть. Так, Алексей Николаевич, мы с вами, в общем, разобрали, что такое храп, что это не безобидное явление. Далеко не безобидно. Да, но так думают, я думаю, не все. Давайте узнаем у жителей нашего города, храпят они или нет, или кто-то рядом в их окружении, и считают ли они это явление очень вредным для здоровья. Давайте посмотрим. Это было бы интересно. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот как вы считаете, храп это только какое-то неприятное явление среди окружающих, или это может быть все-таки признак каких-то заболеваний? Нет, но это получается, что болезнь. Ну, то есть это какой-то симптом болезни? Да. А вот кто-то в вашем окружении храпит, или, может быть, у вас есть такая проблема? Нет, у меня нету. Я не храплю вообще. У меня как бы знакомая, да, она храпит. Это спать я не могу. Тем более вообще чувствительно, как бы сказать, да. Каждый шорох движения, это сам я воспринимаю очень как бы близко к сердцу. Ну, а что бы вы посоветовали людям, у которых есть храп? Нужно ли это терпеть, или все-таки эту проблему надо решить? Надо решить. Потому что сам так тоже невозможно. А скажите, пожалуйста, как вы считаете, вот храп – это только неприятное явление какое-то для окружающих, да? Или это все-таки какой-то признак, возможно, серьезных заболеваний? Возможно, я не медик, точно сказать не могу, но храп это, по-моему, это ненормальное явление. Не должно быть так. А вот вы храпите? Нет. Не храпите. А кто-то в окружении ваш? Есть. Ага. Вот как это для вас? Тяжело? Ну, неприятно. Иногда будить приходится или что-нибудь. А вот что, так вот чувствуете, да, что вроде как дыхание остановилось, переживать начинаете? Ну, какие сомнения тоже могут быть. Так, хорошо. Вот что бы вы посоветовали людям, которые храпят? Нужно ли закрывать на это глаза, или все-таки надо идти обследоваться и решать эту проблему? Да, наверное, нужно, особенно в пожилом возрасте. Это нужно. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, вот храп это какое-то неприятное, да, для окружающих явление, или это все-таки может быть симптом серьезных заболеваний? Ну, симптом серьезных заболеваний, да. А вот храп, он бывает кратковременный, да, он бывает хронический. Вот в вашем окружении есть люди, которые храпят? Да, нет, особо нету. Даже вот так вот кратковременно не бывает? Ну, есть кратковременно, но так на постоянной основе нет, да. Ну вот если человек храпит кратковременно, вы бы, допустим, не стали переживать. Но если будет хронический храп у кого-то из ваших близких и родных, вы начнете беспокоиться? Да, ну, я посоветую сходить к врачу, да. Все-таки посоветуете, не закрывайте на это глаза? Ну да, конечно. Алексей Николаевич, а вот храп, он всегда одинаковый или есть различия в храпе? Ну, храп он разный. Бывает он, конечно, эпизодический на фоне каких-то кратковременных заболеваний, тех же вирусных инфекций, когда плохо дышит нос из-за влияния респираторного вируса. Отек формируется, Отек да? слизистой оболочки полости носа, человек вынужден дышать ртом, тем более, что почему-то у нас не все предпочитают нормально, так скажем, пользоваться сосудосуживающими препаратами для снятия отека, считают, что это вредно, применяют только там один раз в сутки, там, боясь привыкнуть, хотя это... Ну, есть такая опасность, конечно, привыкания, но если несколько дней это не недолго страшно. применять, это не то, что не страшно, это нужно. Это нужно. Ну, вот в тех ситуациях, когда применяют недостаточно активно, вынуждены дышать опять же ртом на время вирусной инфекции. Ну, вот этот храп, он такой эпизодический. То есть это не страшно? Это Нет, не страшно, это нормальное явление. Это приходящее, да. Вот. Храп, который вот уже связан с какими-то анатомическими особенностями, он, конечно, бывает уже гораздо более длительный, хронический. Сначала бывает, зависит от положения тела еще, преимущественно на спине, находясь, люди храпят. Если поэтому на бочок кто-то да, там подтолкнет, там, вот так вот там скажет на бок перевернись, храп исчезает. То есть это уже это еще легкая степень, так скажем. То есть храп на спине при повороте на бок исчезает, это легкая степень, может? Не, на животе, да, это легкая степень. Ну, это примерно так, да. А если храп уже в любом положении, то это уже, конечно, более тяжелая степень, вторая и третья. А вообще так, чтобы на основании каких-то объективных данных степень устанавливалась, для этого проводятся специальные исследования. Это называется сомнография. Человек во время сна
исследуется врачами на предмет вот адекватности ночного дыхания. В специальных лабораториях сна это проводится. Вот у нас в Иркутске тоже такое есть. И специалист называется сомнолог. К человеку присоединяются различные датчики, которые в конце сна выдают, так скажем, всю информацию о состоянии организма как во время сна, так и после. Здесь учитывается и сатурация, так называемое слово уже для нашего населения знакомое в связи с пандемией. Ну да, я думаю, это уже все знают, что это такое. Расшифровывать не надо. Вот. И содержание углекислого газа. Громкость храпа в децибелах измеряется. Да, кстати, громкость храпа, она измеряется в децибелах. тоже может быть измерена. Конечно, имеет значение. Продолжительность храпа, продолжительность эпизодов задержки дыхания и, опять же, измерение сатурации в это время. Ну и так далее. Глубина сна. То есть проводится еще и энцефалография одновременно. И вот на основании данных вот этой сомнографии делается вывод. Насколько выражена эта проблема, в какой степени выраженности, средней тяжести, тяжелой. Ну и на основании этих данных даются рекомендации. Или для попытки консервативной терапии, или уже когда надо только оперировать. Так, хорошо. Еще раз давайте подчеркнем. Если у человека есть хронический храп, если он такой громкий, длительный и бывает при разных положениях тела, то нужно срочно идти к лор-врачу на осмотр. И эпизоды задержки дыхания во сне. Ну, это вообще уже дело такое серьезное, да, то срочно отправляют к вам, к лор-врачам, да. Что делаете вы? Какие вот методы диагностики вы используете? Что вот ждать от вас человеку? Ну, это сбор жалоб, сбор анамнеза, то есть насколько давно этот человек болеет, имеется в виду эта проблема и насколько она интенсивная, с чем это может быть связано, выяснение наличия фоновых заболеваний каких-то, и уже детальный осмотр именно верхних дыхательных путей на предмет поиска причин для обструкции, для нарушения проходимости воздуха через верхние дыхательные пути. Это осмотр, получается, внешний. Это осмотр внешний, это эндоскопия лор-органов. И, конечно, еще и учитываются результаты вот этой, или если их нет еще результатов сомнографии, то человек направляется на сомнографию для того, чтобы выяснить, насколько выраженно страдает организм во время сна. Так, а какие-то снимки делать надо? Если есть подозрение на патологию, допустим, околоносовых пазух, которые тоже могут влиять на качество носового дыхания, и все опять же туда, то, конечно, направляется человек на детальное изучение пазух. То есть, может быть, какая-то опухоль, быть? Может быть и опухоль в полости носа, потому что просто при обычном рутинном осмотре полости носа всю ее осмотреть невозможно. Это надо или дополнительные методы исследования, или вот такое глубокое эндоскопическое обследование. Но все в комплексе. Для того, чтобы уточнить состояние пазух, человек направляется на МСКТ. Самый информативный на сегодня метод исследования. И уже на основании всех накопленных этих данных и делается вывод, что с этим человеком дальше можно сделать. То есть все индивидуально, да? Все индивидуально, нужно конечно. в любом случае обращаться. Какие-то стандарты, конечно, обследования есть, но человек сугубо индивидуален, поэтому в каждом случае по-разному можно принимать решения. Соответственно, лечение, оно будет тоже для всех разное. Да. Какие например, виды лечения? Давайте еще перечислим, допустим, возможные причины и что можно сделать. Самый доступный вид лечения – это мероприятие по снижению массы тела. То если есть избыточный вес. Есть избыточный это вес. Вы уже отправите к эндокринологу. Да, возможно, или к диетологу, или что-то в этом направлении. Потому что, действительно замечено, что человек, который снижает массу тела, перестает храпеть. Буквально на 5-10% даже от исходной массы тела, если снижается, то или интенсивность храпа значимо уменьшается, или человек храпеть перестает. Но тут работа уже смежных специалистов, диетологов, эндокринологов, если это там связанные вещи. И
Есть еще такой метод лечения консервативный. Это использование специального аппарата. Есть такая так называемая СИПАП-терапия, специальная аппаратура для этого, которая во время сна создает постоянно положительное давление в дыхательных путях, не дает, по-простому говоря, спадаться дыхательной трубки. Постоянно поддерживает давление. Но это человек должен во сне быть с маской, рядом возле постели должен стоять аппарат, который постоянно поддерживает вот это вот повышенное давление в верхних дыхательных путях. Действительно, в ряде случаев это дает свой эффект, но вот тот дискомфорт, который испытывает человек, постоянно имея на лице маску, не всем нравится. Ну, это всю ночь надо быть вот как бы так в противогазе, грубо говоря. Это, наверное, не очень приятно. Ну да, это... Но, тем не менее, человек высыпается, человек отдыхает, у человека другое качество сна, качество отдыха. Ну, вот такой вот... В общем, такая методика Такая методика, СИПАП-терапия называется. Да. Алексей Николаевич, хочу вспомнить нашу программу по поводу аденоидов у детей. И это, конечно, тоже, да, причина, вы уже сказали в начале, детского храпа. Вот давайте вот это еще раз напомним, потому что тема очень серьезная. То есть, если храпит ребенок, основная причина – это аденоиды, и их надо лечить. Гипертрофия, да, это вот образование лимфоидного кольца глотки, это глоточные миндалины или аденоиды и небные миндалины. Зачастую это все происходит одновременно. Вот. Но здесь консервативная терапия, как правило, неэффективна. Пытаются, конечно, люди избежать операции, родители своего ребенка, да? Пытаются гомеопатией, какими-то народными средствами, какими-то гормональными препаратами. Но, к сожалению, это малоэффективно. И... Зря они это делают, давайте скажем честно, да? Ну, в большинстве случаев, да. В большинстве случаев это трата времени, это трата средств и продолжение страдания ребенка. Так, и я хочу вспомнить про вот вашу уникальную методику. Это лечение холодной плазмой, да? Ну, это метод оперативного вмешательства, да. Это уже метод, с помощью которого происходит удаление вот этих гипертрофированных лимфоидных образований, аденоидов и выступающих частей небных миндалин. У детей полностью миндалины удаляются крайне редко, по очень строгим показаниям. А вот для того, чтобы увеличить, восстановить просвет зевного отверстия, удаляются только выступающие части миндалин, которые мешают. А остальная часть миндалины, она остается в миндаликовой нише в организме и продолжает спокойно работать в системе иммунитета. Ну, я знаю, вот эта вот методика лечения, у нас, по-моему, в Иркутске только вы, да, ее проводите? Холодноплазменная, к сожалению, да, только у нас такое оборудование. Больше в области ни у кого нет. Да, я вот читала, многие люди едут в Красноярск и даже не знают, что можно вот у вас это провести процедуру. Почему хочу на этом остановиться? Потому что это очень серьезная, еще раз, ситуация, и очень часто она встречается у ребятишек, и она намного серьезнее, чем порой кажется родителям. Да, это все вышесказанное по поводу реакции организма на некачественное дыхание, все это можно отнести к детям. Ситуацию усугубляет то, что дети развиваются, им надо развиваться как в физическом плане, так и в интеллектуальном, в плане познания мира, обучения. А им это мешает, им это выраженно мешает. В общем, детский храп – это серьезная проблема, поэтому обязательно обращайтесь к лор-врачам. Так, Алексей Николаевич, хорошо, про детей мы с вами вспомнили. Давайте продолжим. Может, еще какие-то есть методики лечения? Ну, есть на самом деле различные методики консервативного воздействия вот на причины храпа, на носовое дыхание. Это различного рода приспособления, которые должны улучшить, ну, в частности, носовое дыхание. Есть такие, не знаю, как их назвать, приспособления по типу такого лейкопластыря, что ли, так скажем, для каких-то таких полосочек клейких, которые наклеиваются вот так вот сюда на спинку носа и нужны для того, чтобы как бы приподнимать крылья носа, для того, чтобы вот
увеличивался просвет входа в полость носа. Это как типа тейпирование? Вот что-то типа того, да. И вот, то есть вот так вот ноздри постоянно расширены, и ну, некоторым людям это помогает. Особенно тем, у кого там деформация в передних отделах, допустим, носовой перегородки. Вот. Есть методики, когда такие полосочки из эластичного материала как бы вживляются в мягкое небо. Вот они вот несколько штук, 4-5 в мягкое небо вживляются, и они за счет своей вот эластичности, упругости, вернее, так скажем, они не дают этому мягкому небу опускаться и они как вибрировать. Ну, они в ткани вводятся. Это то есть это делает только врач? Да, это врачебная манипуляция. Вот. Но зачастую это мало. Да, есть еще такие спреи, которые перед сном человек должен забрызгать себе в рот, и они каким-то образом повышают тонус мышц и вот способствуют уменьшению храпа, но это надо делать каждую ночь буквально на протяжении всей жизни. Вот, поэтому все это, конечно, методы не так эффективны, как хотелось бы, и малопопулярные, включая вот эту вот СИПАП-терапию, когда человек спит с маской, с противогазом, грубо говоря. В общем, это что-то типа симптоматическое, да, лечение? Снимает, пытается снять храп, но причину мы не вылечили. То есть надо все-таки найти причину и ее воздействовать на причину, да. Поэтому можно уже перейти к хирургическим методам лечения храпа. И естественно, что вначале должна убираться причина. Если человек плохо дышит носом, значит, надо носовое дыхание восстановить. Если деформирована носовая перегородка, ее надо подкорректировать, сделать коррекцию носовой перегородки. Если есть какие-то полипозные процессы, соответственно, удалить полипы из носа. Если у детей, опять же, те же аденоиды и миндалины, соответственно, оперативное вмешательство. И у взрослых тоже, кстати, достаточно часто бывает. Ну, аденоиды – это казуистика у взрослых, хотя встречается. А вот гипертрофия небных миндалин бывает достаточно часто. Ну и, естественно, оперативное вмешательство, целью которого ставится расширение зевного отверстия и уменьшение вот этой вот гипотонии мягкого, этого небного язычка, мягкого неба. Проводится иссечение вот этой провисшей части мягкого неба, примерно на уровне корня небного язычка. Делается это обычно или с помощью лазера, под общим обезболиванием, естественно, человек просто так это не выдержит, или с помощью лазера это делается, или с помощью вот метода холодноплазменной хирургии. То есть это тоже можно у взрослых применять? Да, это тоже можно делать. Это тоже будет бескровно. И можно, и нужно. И нужно, потому что это бескровно. Вот на месте удаленного фрагмента вот этой провисшего мягкого неба возникает со временем, формируется рубец. Рубцы – это плотная достаточно ткань, ну и зевное отверстие увеличивается в размерах. И большая часть людей, я вам скажу, процентов, наверное, 80, может быть, даже больше, которые перенесли эту операцию, они храпеть перестают. Даже не будучи, не озаботившись, так скажем, снижением массы тела. Даже оставаясь вот по телосложению такими же, храпеть перестают. Да, но у них уже все, у них отсутствует препятствие для нормального дыхания. То есть, если, в общем, человек решил не снижать массу тела, но такая ситуация есть, это тоже или не можно получилось у него. Да. Итак, давайте еще раз подведем итоги. То есть храп – это не безобидное явление. Храп – это равно регулярная гипоксия. Да. Далее. Надо понимать причину храпа и лечить причину, чтобы не было устранять причину в первую очередь. Потом вот этого храпа. То есть, если это избыточный вес и других причин нет, значит, идеально снизить вес. И если, допустим, даже эта занавеска так и не станет, все равно есть вероятность, что это можно также явление исчезнет. Да, кстати, я как эндокринолог ставлю свои 5 копеек. Гипотиреоз тоже, наверное, это достаточно-таки часто. Сахарный диабет. Значит, вот если есть какие-то гормональные нарушения, пока мы это не откорректируем, соответственно, организм сам не восстановится. Это желательно корректировать, конечно.
Так, и если есть какие-то преграды механические, анатомические, то есть деформация, перегородки, миндалины, гипертрофированные, может быть, опухоли какие-то, то это надо диагностировать и решать вопрос по поводу оперативного лечения. Ну да, здесь консервативно ничего Если не у делаешь. вас деформированная перегородка, клей, не клей эти тейпы, да, расширяй, не расширяй ноздри, внутри вы этого не сделаете, да, и это нужно... Конечно. И никакими каплями, никакими спреями, естественно, ту же деформированную перегородку не исправить. Это Поэтому, костно-хрящевая структура, только оперировать. поэтому самый главный вывод сегодня из программы – храп. Если есть храп, значит, надо идти к врачу. Совершенно верно. Так, хорошо. Алексей Николаевич, спасибо большое за интервью. Вот очень было, правда, интересно. Ваши пожелания нашим телезрителям? Ну, как обычно, крепкого сибирского здоровья и не махать на свое здоровье и своих близких рукой, не говорить эту банальную фразу «думали, пройдет», обращаться, как только возникает понимание, что это уже надоело, что с этим жить надо прекращать. Ну, я имею в виду, что это прекращать надо для нормальной дальнейшей жизни. Вовремя обращаться. Благодарю вас за интервью. Надеюсь, мы еще скоро с вами опять увидимся и еще что-то такое интересное обсудим. На сегодня наша программа заканчивается. Я, как всегда, желаю всем здоровья, берегите себя и своих близких. До новых встреч!